Направляемся в ущелье. Вот она, наша область поисков. Все здесь рядом. И посмотрите на этих хиличеров, они проводят какой-то ритуал. У них там куча мусора, они покроются без сомнений. Это и есть меч ослепительной доблести. That time. Don't blink. With sword comes shadow. Life goes up. Incoming. Nice and spicy. Hey. Sacred name, fortune preserver. Cut to the chase. Animal hypostasis emulation. Смотри. Меч ослепительной доблести. Ты уверен? Выглядит простовато. Чего это хиличеры водят хоровод вокруг какого-то мусора? Кажется, кто-то закинул этот меч в кучу барахла, которой они и так уже поклонялись. И правда, он в ужасном состоянии и очень простой. У меня нет слов. Послушай, Джек, ты когда-нибудь видел крестьянок бабочка Немо, которые летают за городом? Если бы ты увидел одну средь бела дня, ты бы и глазом не повел, но если бы ты увидел ее во тьме ночи, ее блестящее сияние завораживает, а полет напоминает изысканный танец светящегося драгоценного камня. Разве храбрость не тот же самое? Когда все идет своим чередом, она кажется ненужной. Отходит на второй план, когда ты в отчаянном положении, храбрость разжигает в тебе мужество и заставляет дать отпор. Это яркий луч света, который ведет тебя из тьмы. Я почти поверила. Святой Архонт, ты прав. Это наверняка и есть меч ослепительной доблести. Меч мы нашли, осталось найти щит. Давайте осмотримся, он наверняка где-то в ущелье. Там кто-то есть. Стэнли, что он здесь делает? Очень странно. Что случилось, почему вы остановились? Ничего, мы просто увидели хорька-брахольщика, разбрасывающего нору. Что, где, я тоже хочу посмотреть. В другой раз. Нам еще нужно найти щит. Отправляемся на поиски щита. Ну, тоже это все здесь. Все рядом. The sun is out. Our work's done for the day. Shall we take a stroll?
Смотри, щит сеющей воли. Врушка, это ведь обычная деревяшка. Обычная деревяшка с ручкой, кто вообще такое назовет щитом? К тому же на ней есть брызги вина, что это... Уверен, что это просто крышка от винной бочки. И все же моя бардовская интуиция говорит, что это и есть щит сеющей воли. Настоящий щит должен быть покрыт шрамами, как и тело храброго воина, защищающего сей. Конечно, этот щит никогда не участвовал в битве, будет в идеальном состоянии. Разве не сломанный расколотый щит помогает доблестно сражаться своему владельцу? Тело настоящего воина, даже будучи уставшим, неустанно сражается до победного конца, пока вся кровь не истечет из организма. Разве такая удивительная выносливость не является подлинным доказательством силы воли? Я тоже думаю, что это тот щит. Проще согласиться. Если так подумать, то ты прав. Где вы видели, чтобы щит был чистеньким и новенький после битвы? Хорошо, тогда, может, если мы попросим вежливо, он отдаст нам этот щит. Здравствуйте, мистер Хиличер. Давай лучше ты, Алиса. Надеюсь, к этому времени ты уже выучила хоть немного хиличерскую. Если нет, то всегда можно объясняться жестами. Угу. Неприличными. Так. Ну, выберем что-нибудь непонятное, будем считать, что мы что-то выучили. О, он нас понял. Круто. Кажется, все идет гладко, и у нас еще получится договориться. Так, продолжаем в том же духе. По-моему, мы его как-то обозвали. Ой, похоже, ему это не понравилось. Ай. Так, сейчас он на нас нападет, мне так кажется. Нет, кажется, мы в конец его разозлили. Смотрите, он бросил щит и убежал. Спасибо, большое спасибо. Не могу поверить, что у меня получилось найти и меч и щит. Мама, папа, посмотрите на это легендарное оружие. Над ним подшутили, он пошел хвастаться маме с папой. Что насчет вина, которое ты обещал? Я ведь тоже старался. Вино зажал. Что ты здесь делаешь, Стэнли? Вышел погулять? А что ты здесь делаешь, Барт? Как удивительно, что мы здесь встретились. Я тоже вышел на прогулку. Ага, вышел перед сном подышать воздухом. А вообще мы помогаем нашему другу кое-что найти. Паймон перестает сомневаться в том, что Стэнли может быть мошенником. Я тоже так думаю. Мог ли Стэнли спрятать здесь меч и щит специально, чтобы не ранить чувства Джека? Опытные искатели приключений хорошо знакомы с ущельем Бедаупа. Особенно ты, ведь здесь проходили твои сражения. Конечно, само собой, я могу ориентироваться здесь завязанными глазами.
Вот это да. Тогда я правда завидую твоей памяти. От великого искателя приключений другого инди что-то, вы, ребята, были бы поосторожнее, здесь полно хиличуров. А теперь мне пора. Бывайте, молодежь. Мне кажется, его мучает совесть. Не нужно было тогда столько хвастаться перед Джеком. Но все же этот человек очень заинтересовал меня. Он не может отпустить прошлое и полностью пренебрегает настоящим. Мне интересно, если бы такому человеку нужно было сделать шаг навстречу будущему. Какой бы путь он выбрал? Что ты имеешь в виду? Веду беседу с самим собой. Давайте пойдем поспрашиваем в отеле ангелов. Так, ну сначала соберем то, что тут валяется. И загадники тоже. Закатники, шишки. Возвращаемся в город, идем на телепорт. Или нам не в город, а где? А где индикатор? А, нам надо дождаться ночи. Дожидаемся ночи. Let's go somewhere cooler. О, теперь индикатор появился. Телепортируемся и направляемся в туалет. Скажи мне, Стэнли, что же мне делать? Почему он продолжает повторять свое имя? Он что-то скрывает. Может, кого-то еще зовут Стэнли? На твоем месте должен был быть я, это я должен был умереть тогда в пепельном море. Почему твой дух не вернется и не отберет у меня твое имя? Если бы ты не бросился спасать такого желторотого приключенца, как я, ты бы не умер в забытом архонтами уголке этого мира. Ты был матерым искателем приключений, однажды обязательно стал бы легендой. Но этого никогда не случится, потому что все из-за бесполезного, увязавшегося за тобой сопляка. А кто-нибудь понимает, что тут происходит? Кажется, наш друг правда был на Пепельном море, и он правда участвовал в трагедии, которая там произошла.
But the real adventurer, the real Stanley, that was his partner. Но настоящим героем, настоящим Стэнли был его друг, а не он сам. The real Stanley is the one who died to Настоящий save our Стэнли Stanley. погиб, спасая нашего. Подожди. Значит, нашего Стэнли зовут Стэнли только потому, что он украл имя у настоящего? I fear that may be the case. Боюсь, что так оно и есть. Стэнли. Стэнли, ты столько лет я жил в страхе, что твое имя будет забыто в Манштате. Поэтому я рассказываю историю о твоих подвигах при каждой возможности. Манштат должен помнить. Стэнли дошел до самого центра Пепельного моря. Он величайший искатель приключений. Стэнли жив. Стэнли никогда не умрет, потому что я буду Стэнли. Прости меня, я старею. Ребята, вы так и будете подслушивать? Нас заметили? Он нас заметил. Так. Попробуем с ним поговорить. Уходите. Не нужно ничего спрашивать. Просто оставьте меня одного. Ну, идите, не заставляйте меня повторять. Почетный рыцарь Алиса в Венти пойман. Я очень рад, что вы здесь. Я вас всюду искал, хотел благодарить за то, что помогли мне с поисками меча и щита. Мои родители наконец-то согласились меня поддерживать. Правда? Правда, они даже согласились заплатить кому-нибудь, кто сможет починить меч и щит, чтобы я мог взять их с собой в дорогу. Восхитительно. Значит, Джек, ты собираешься покинуть Манштат и отправиться в путешествие по Тейвату? Нет, что ты, пока нет, у меня не хватит сил и навыков, чтобы уйти далеко оттуда. Кроме того, Стэнли еще не перевелись истории. Именно его истории вдохновили меня вступить на путь приключений. О, мистер Стэнли, он снова напился. Тогда встретимся завтра. Надеюсь, как только уйдет похмелье, вы сможете поделиться со мной новыми историями. Стэнли очень нравится этот парень, вам не кажется? Джек? Джек? Он ушел. Жаль. Спасибо вам, что не рассказали ему мой секрет. В какой-то веке ты обратил внимание на реальность, совсем на тебя не похоже. Просто я не смог посмотреть ему в глаза. Его страсть к приключениям такая настоящая. Я просто старый обманщик, и этот парень, будучи звезда, полная стремлений. Я не могу допустить, чтобы он потерял веру в себя. Не обманщик. Те истории о приключениях Стэнли, они ведь настоящие. Истории приключения, да какой от них теперь толк? Честно говоря, мои воспоминания о приключениях о Стэнли, они становятся все более размытыми. Это мой самый большой секрет, самый большой страх. Все эти годы я жил, чтобы рассказывать его историю, но его личность и подробности жизни, я их уже почти не помню. Зато одну вещь я не забуду никогда, как он умер в Пепельном море, где ветер не смог унести его дух. Всю жизнь он топил себя в чистом вине. Да, даже в его воспоминаниях настоящий Стэнли — это не тот живой, дышащий человек, которого он знал. Вместо этого он создал картину о притому ошеломленном воину, который следует за ним всю его жизнь. Я уже слишком стар, я стараюсь не забывать, но все равно старый образ ускользает от меня. Я правда бесполезен. Никто не заслуживает такой смерти. Hans Archibald. Откуда ты, Ганс Арчибальд? Откуда ты знаешь мое имя? Я слышу, как ветер дует в Пепельном море.
believed Я всегда верил, что ты you существуешь. existed. Will you hand me your old friend's Ты- spirit? Так, не успела прочитать, что ты передашь мне дух, передашь мне руку, не поняла. Я до сих пор не могу в это поверить. Thank you all. And thank Я you, благодарен Barbados. всем вам и благодарен святому I'm Барбатусу. sorry. Прости, It's что gonna take me мне some нужно time to calm немного back времени, down. чтобы успокоиться. Но я буду в порядке. Ah, wonderful. Неплохо Стэнли нашел свое истинное я, а Джек встал на свой собственный путь. Сколько хороших новостей за это надо выпить. Значит, ты тоже выйдешь из этой таверны, не выйдешь из этой таверны, пока не напьешься? Конечно, здесь, конечно, нет. Здесь вино слишком дорогое, но Джек пообещал мне раритетного винтажного вина в обмен на помощь, помните? Думаю, я схожу и напомню ему об этом. Встретимся на старом месте. Что за старое место? Почему Пейман о нем не знает? Эй, бродяжка. Думаю, я знаю, где это. Вот тут как раз его статуя. И нам туда надо забраться. You made it. Наконец вы здесь. Just tell us where you Мы meet тебя еле next нашли. time, В следующий раз говори яснее, где встречаемся. So, did you at least manage to Ну find что, your бродяжка, wine? получил свое вино? Yep. Well, Получил. sort of. Jack made it out to be a rare collector's edition vintage. Но Джек описывал его как раритетное и винтажное. When actually it's just Но a на half деле это bottle of regular оказалось cider. полбутылки обычного сидра. This takes me back. На меня нахлынули воспоминания. The first time I saw this view, Я еще I не hadn't принял even свою taken форму, on this когда form впервые yet. увидел этот пейзаж. Какую форму? It was about 2600 Это years случилось ago, 2600 лет before the назад, world had come когда under the миром rule еще of the не Seven. правили семь Архонт. At that time, Old В то Mondstadt was время ruled by a древним tyrant Манштатом правил who тиран, sealed который off the закрыл city's свои perimeter with a границы ferocious страшным hurricane. ураганом. Через него Even the birds couldn't get in не or out. могли пролететь даже птицы. Old Mondstadt? Древним Манштатом? Oh, А, это то место, где поселился Nowadays ужас it's бури. known as Паймон Storm помнит, Terror's ты lair, рассказывал. right? You mentioned it before. That's right. Да, The сейчас tyrant это of the логово winds ужаса who once бури. ruled from that Тирана, tower который was правил из той Decarabian, башни, god of звали storms. Декабриан, бог бури. Back then, В те I was but времена a я wisp был among the обычным thousand ветерком winds. среди тысячи I was no ветров. god of anything. Я не был I didn't even никаким have a богом, human form. и человеческой формы у меня не было. I was just a tiny elemental Я был being всего who лишь lived in the маленьким wind. элементалем, A gentle живущим breeze среди bringing subtle ветряных changes for потоков. the better. Я был нежным tiny бризом, seeds of который hope. приносил еле заметные перемены и семена надежды. A tiny elemental being? Маленьким Without a элементалем, human без form? человеческой формы, Венти, ты Venti, выглядел do you не так, mean как you used to сейчас? look different than you do now? Yep. Да, история My current моей form is нынешней not so формы different не from the сильно situation with отличается fake Stanley. от истории Стэнли. I took Я the form тоже of a принял friend. форму друга. In Old Mondstadt transpired То, что the должно story было to be быть спето, told. случилось в Where a древнем tyrant Манштате, ruled. где I правил met a злой boy, тиран и жил not that маленький old. мальчик. The lyre he played, Он искал and песни для for a своей song лиры, he sought. But storm walls blocked но не blue мог sky. увидеть He голубого was неба. sincerely distraught. I do so wish to Я see так the мечтал birds in увидеть flight, птиц. said he, his Он strong сказал, что eyes его глаза filling with light. наполнились светом.
But his voice was lost in the Но howling голос wind's turn, затерялся в потоках for the сильного whirlwind ветра. takes and gives Вихрь лишь not in вперед и return. ничего не отдает взамен. The true sky Голубое and небо, songs that свободные cageless soar. стихи песни. Were they not wishes Неужели worth они fighting for? не стоили борьбы? So the boy turned, Мальчик extending his обернулся и hand. Let протянул us мне cast руки. down the Иди tyrant со and мной, his ветер. walls from this land. И свергнуть тирана и разбить стены, мальчик поднял знамя мятежников и развеял его высоко над головами. Победителями вышли мы. Погибали, ветра задули, нацисты вторгнулись. Деспот встретил свой конец во мраке. А мы смотрели, как башня стирается в пыль. Так Монштадт родился заново, позабыв о тех событиях. С тех пор больше никогда не наденет корону. So then what? И What happened to что your случилось с friend? твоим другом? То же, что и с настоящим Стэнли? Say, Paimon, Скажи, do Паймон, you wish to хочешь hear ли the ты next part of the услышать story? следующую часть истории? Yes, of course. Конечно, не This is могу such ждать a рассказывать killing, быстрее. Paimon. Паймон, собери нам пару яблок. Now's the time you Чего это ты suddenly вдруг get захотела craving for яблок? Ты apples? серьезно? Really? Getting a little Проголодалась? peckish or Ага. Paimon's headed up to here. Я тебя, правда, совсем не переношу. Знаешь, You иногда я know, you're поражаюсь so тому, smart, какая it ты almost умная. makes me uncomfortable sometimes. But then, maybe Но, it's может right быть, that true среди friends друзей can tell вправду what the other is необходимо thinking. понимание друг друга без слов. A refreshing drink, a gentle breeze. Бодрящая выпивка, нежный ветерок, такие Moments мгновения like this уносят always меня take назад. me back. Back to a song that Та I песня, first которую heard я from him. впервые услышал от него. Можно послушать. Fly, fly Лети away, далеко, like a bird in the словно sky. свободная птица. See the world on my Посмотри мир behalf. вместо меня. To the heavens may you Вознесись на fly. небеса вместо меня. Так. Задание выполнено. Все, сюжет окончен. Как-то оборвано получилось. Кажется, что еще что-то должно быть, и ничего дальше нету продолжения. Посмотрим, может, есть следующее задание. Нету. Следующее у нас будет задание Моны. И его выполним уже в следующей серии. Кому интересно, подписывайтесь. Продолжение обязательно будет.